Приветствую, друзья! Ну чё, завтра в это же время разыграем 10 ножей. Целых 10 ножей. Вот. Ножи, как видите, готовы. Ну, сегодня, чтобы напомнить, что будет, если не подведет интернет и не погаснет свет, как говорится, розыгрыш состоится. Вот. Недавно сегодня приехал из последнего забоя. Вот. Так что, по идее, ничто не должно мешать. Ребята, звук есть? Нет? Пишите, пожалуйста. А так лицо уставшее. С дороги долго ехал и приехал, еле поужинал и сразу, чтобы потянуть народ, ухожу открытую. Звук есть? Нет? Пока никаких комментариев не видно. Вот поэтому спрашиваю. Ого, ого. Хорошо. Чуть посветлее сделаем. Ну что, ребята, завтра 29-е. Разыграем 10 ножей. Ножи будут пронумерованы, без коробки. Вот. Человека накопилось 73. С утра распечатка. Да, ребята, до 100 далеко. Повторю, 73. Надеюсь, после этого эфира добавится. Тогда уже у нас сумма будет. Вот. Я очень рад. В последнее время много новых контактов появились. Заявили о себе в плане помочь Лидии. Вот. Я, по-моему, позавчера только разговаривал с Лидией. Вот. У них в родном доме связь очень плохая. Некоторые буквы, слова исчезают. Мы все понимаем, все знаем, что такое плохая связь. И так далее. Надеюсь, завтра на связь выйдем. Все нормально будет. Это первое. Вот. Второе, что касается заказов. Максимальная правка по той простой причине: месяц закончился. Вот. И ножи по гарантии тоже максимальная правка. Ножи по гарантии. Так что, уважаемые друзья, те, которые отправили по гарантии, ждем. Немножко осталось, чуточка осталось. Больше ничто не отвлекает. Погружен в работе. Надеюсь, очень на это надеюсь, что к Новому году все заказчики получат в свои руки ножи. Вот. И у меня есть пара хороших новостей, которым объявлю завтра. Вот. И сегодня хотел бы отвечать на ваши вопросы, если есть вопросы. Привет. Пешня стоит уже 5-й год или 6-й год. 7000 всего. Насчет пешни, на днях найдет на одного очень хорошего
моему другу. У него тоже есть канал. Вот. Он и представит. Вот все посмотрим, как там у них лед режет пешня. Сумеет ли ихний лед, якутская пешня, ну, подробно расскажут. И, надеюсь, покажут, чтобы, если надо будет, ссылочку отправлю того канала. Пока не получил, не буду озвучивать. Вот. Так. Ну, ребята, что-то хотел сказать по пуках. Взял да вышел. Как следует не готовился. Ну, у меня всегда так. Так, жду хорошенький металл, которого в России нету. Один из двух прибыл. Не у меня еще. Вот. Ну вот второй едет. В начале декабря должен прийти. Шморганим мы из него. Хорошенький подарочный ножик, который будет сделан из этих рук. Вот. И очень большие надежды на эту сталь. Не буду говорить какой. Вот. Тут смотрят не только обычные клиенты, но и, как говорится, мои коллеги. Вот. Ну как придет, любую информацию я не скрываю. Тут нет никакого секрета. Никакого секрет фирмы такого у меня нету. Если это предел доступности, почему бы не рассказать, не помочь человеку, всегда рад. Вот. Вот так вот. Устал я сегодня. Конечно, некому снимать, как разделывается от начала до конца. Вот. Ну, еще на следующем году попытаемся. Оператора возьму с собой. Одного, других попрошу. Фильм снимет, наверное. Как-то так. Итак, ребята, есть вопросы? Очень многие мои земляки особенно путаются. Все спрашивают, включите меня в группу. А у меня их немало. Потом уточняют группу розыгрыша. Ребята, нету никакой группы розыгрыша. Все в открытую, все в прямом эфире. На этом канале через сутки разыграю все 10 ножей. Представлю такой-то, такой-то, вот такой-то, такой-то. Вот все. Для того, чтобы участвовать. Вот внизу, наверное, на видео везде, в каждом ролике есть мой мобильный номер. К нему прикреплена карта Сбербанк. Карта Сбербанк. Вот. Ему отправляют сумму. Билеты по 500. Нынче экшен рекорды имеются. Да. Имеются, да. Но все попросили не говорить, сколько там билетов приобрели, чтобы, сами понимаете, не буду огласить, сколько максимальный рекорд, но рекорд есть. Можете свои позиции укреплять. Вот. Вот, думаю, успею ли я в будущем месяце, помимо заказов, сделать розыгрыш. Вот. И об этом тоже думаю. Но розыгрыш будет новогодний. Новогодний. Ну, посмотрим. Как будет. Завтра какое настроение, так и объявлю.
И многие пишут, не пора ли черных пятниц, когда будет черная пятница. Не знаю, знаю, прочитал в детстве книжку, там был пятница, и он был действительно черный. Вот. Звали пятницей. Кто не знает, посчитайте, хорошая книжка. Наверное, и всякие фильмы есть про эту часть. Итак, друзья, у кого еще вопросики? Кто хочет спросить, пожалуйста, спрашивайте. Так. Ну, вроде никого нет вопросов. И не говорите, говорят, пишут. Вот так вот. У меня такие новости. Так, ну, последние ролики так маленько снимал о том, как тестирую на интересном материале. Вот он материальчик, пенопласт, ну, плотный такой, но очень капризный. Если одна царапинка, если ножик туповат, оставляет царапины. Вот. Благодаря Андрею Гриндерману ножи стали еще качественнее. РК работает отлично. Но то я сегодня еще раз подтверждение получил. Нарочно сам не пользовался. Ну, в забое сегодня много народу. Вот. Но времени не так уж много было. Все-таки пару моментов хочу рассказать. Немножко рекламировать свое изделие. Вижу, мучается мужик. Дед. 70 с чем-то лет. Что-то дергает. А ножик замерз. Там сало и так далее. На, дед, попробуй. Что-то, может, что скажешь, говорю. И сразу через кожу, и говорит, на, лезвие возьми. Он мне не нравится. Почему, спрашиваю? Слишком острый. Еще палец отрубишь случайно, говорит. Это доказывает то, что большинство моих земляков пользуются обычными сталями. Да я и так знаю. Вот. А хотелось бы, перешли они на хорошие суперские стали. Но возможность раз в месяц бесплатно практически раздаю, говорю, участвуй, повезет. А он говорит, в жизни мне никогда не везет. А я сразу говорю, перебил, на этот раз точно повезет. Но он там смеется и остался. Вот, передатчик. Тут не трогали, а тут уже его трудно идет. Не режет. И вот такие, даже резак кончик, конечно, использованный, вот поэтому затупился, раз затупился, вот такие следы остают. Сам решил пробовать. Вот. Начало вот так не острое, а тут уже появляются маленькие царапинки, волосинки. Такие вещи. Вот. А резак-то тонкий.
Очень тонкий. Так, что еще хотел сказать? Ну, коли народу нет вопросов, не хочу долго отнять ваше драгоценное время. Ну, вчера был день морской пехоты, насколько я сегодня узнал. Поздравляю, мужики. Мои поздравления. Служить не служил, но поздравить-то можно. Вот. В общем-то, думаю, с утра за компом посижу. Надеюсь, после обеда закончу. Хотелось бы еще чуть-чуть поработать тут. Натачивать, как говорится. Вот, а так ждет один сюрпризик. Напомните, завтра, если прочитаю, конечно, когда завершится отправка, поможем человеку. После этого некоторые информации пойдут, там и прочитаю. Напомните, а то стал седина забывчивым. Это плохо. Итак, ребята, чуть больше 70 участников. Подключите своих, укрепляйте позиции. Завтра в это же время встретимся. Вот. Для тех, кто не знает, повторите. Правило очень простое. Баночка, крючочком достаем билетик, и этот билетик, несмотря ни на что, уже выиграл. Если он отключен, если он заблокирован и так далее, вот, все равно он становится победителем. Так что просто можете идти на охоту, порыбачить и так далее. Но если доступна связь, позвоню. Итак, ребята, все у меня. Устал, пойду посплю. Утром 5 встал, как всегда. А там уже боенький через полчасика. Всем удачи, всем добра. Запомните одно. Вы делаете доброе дело. Вот и все. Благотворительность — это святое, ребята. Тут без слов. До свидания.